Так, мы на бегемоте остановились. Если уж такая вот лирическая волна у нас была задана. У меня вообще очень мало стихотворений лирических, таких вот именно межличностных. Я считаю, что это не совсем та тема, на которую следует писать, потому что на эту тему уже много и так написано. Но все-таки парочку стихотворений прочитаю. Ты ошиблась, девочка, камня между нами нет. Тем, кто любит камни крошить, не сложнее, чем бритвой разрезать салфетки и стряхивать пепел лет, будто перхоть на плечи той, что казалась хитрой. Горизонт слишком близко, и нам до него чуть-чуть. Впрочем, это как жизнь на вылет в пустых вагонах. Мы по звездам всегда тарили свой вечный путь, и теперь сомневаюсь, что кто-нибудь нас догонит. Мы во тьме бредем, погружаясь в сырую ложь по колено, а кое-где даже по самый пояс. Так зачем? Зачем ты меня каждый вечер ждешь? Так зачем? Зачем о тебе снова я беспокоюсь? Не желать, забыть, как болезнь, из себя прогнать тех, кого любил, это был бы бессмертный подвиг. Но опять на пути стремлений растет стена, и опять разбились желания, а слово «пофиг». Не проси, не воздастся, здесь все решено и впредь неизменно. Как жизнь комара в яркой желтой капле. Фанфаронство кончилось. Нужно вперед смотреть и зубрить свою роль в бесталанном немом спектакле, что зовется жизнью уже вот столетий сто. Ни к чему метание душ и пустые споры. В зомбоящике чистит рыбу Жак и в кусто. А печальный Овидий на грядке пасет помидоры. И догоночку такое. Тебя под лавочку попробуй сплюнь, поди. Поставил галочку. Да видно, впереди измена мнения и выбор публики. В мед искушения макаю бублики. Мне по усам текло, а в рот ни капельки. А ты же мне назло жевала вафельки. Сулёс-Ель-де-Пари брела Монмартрами, а я глотал гори, давился Сартрами, ревел Булгаковым, Ильф и Петровился. Собака гавкала, а кот тревожился. Ты его гладила до против шерсточки. Призрела правила, плевала косточки от кислых вишенок одна скомина. Я прикорну у ног, ты успокой меня. Взлетим на сторону, уже не важно чью. Стальные вороны прощальной полночью.